И всем привет, мои пидорилы ебливые, я ваших... Ладно, ваши, именно ваши рты ебал, потому что оскорблять матерей родных плохо. Ебать, мне мурашки по телу. Короче, я хуячу костерчик для шашлычка. Мне сейчас скучно, пиздец, поэтому я решил этот... Ну, типа, блядь, я решил шашлычков все нахуячить. Вот у меня такой комплектик, бля, вообще этот стильный пиздец. Чё, как вам вообще мой стиль? Это что, блядь, ребята, напомните, это СК-8 или дрил там? Опиум, блядь. Не, ну, наверное, мне кажется, это СК-8, брат. У меня такие штаниши, блядь, ну, не могу просто уже. Так, сейчас. Ой, не, хорошо тут прям. Ой, теплота. Ой, блядь, я обожаю тепло. Как же я люблю лето, блядь. Вот эти шашлычки, когда можно заебашить. Как думаете, братья, углей хватит для как раз хорошего такого шашлычка? Ну, мне кажется, даже предостаточно. Так, там нахуй отсюда. Это чуть-чуть вот так вот пиздить, чтобы прям все хорошо к хуям собачьим сгорело, чтобы у меня шашлычки получились сочными, хорошими, вкусненькими, ребята. Шашлыки это всегда хорошо, шашлыки это всегда, блять, шашлыки это всегда, да ёб твою мать, охуенно. Я заебашил там в маринаде, там свининка, это вроде баранина, блять, я не помню уже. Короче, пока ждем, кайфуем. Короче, давайте, ой, бля, нихуя. Давайте отпиздим что-нибудь. Крапивы тут нет, но давайте... Пошел. Пошел, дай. Давайте я пока что-нибудь расскажу вам. Блядь, что? Мне все равно скучно, поэтому... Давайте вам что-нибудь да расскажу. Что в моей жизни последнее происходило, блядь, время. Я что, в будущем буду смотреть? Типа, я это записываю, блядь, не для того, чтобы там популярным, ебать, стать. Мы это записываем с Андрюхой просто, чтобы, допустим, в будущем эти видосики не потерять. Я надеюсь, нам канал нахуй не забанят. Но плевать. Короче, у меня костерчик. Я еще шрифт себе из Майнкрафта поставил. Вообще, ну просто он красивый, пиздец. Вон у нас ворота открыты сейчас. Мама должна приехать, там шампуры, блядь, у нее просто, она не отдала мне. Короче, вот. Что сейчас? 11 мая 2025 года. Я в ахуе, уже 25-й год. Это же ебать. Это раньше было, блядь, будущее. Это прям, ну... Не знаю, как сказать. В 25-м году, ну, все в 20-м, допустим, думали, что в 25-м вообще машины там, блядь, будут летать. Ну, в общем, да, я тоже записывал даже в 18-м году на YouTube видосики. Но именно на полном серьезе. А сейчас я создал этот YouTube канал, чтобы, допустим, не проебать просто свои, блядь, воспоминания и так далее. Но Андрей, допустим, к этому присоединился тупо для угара, чтобы всякую хуйню записывать. Мы, может, там какую-нибудь хуйню там по террарии, блядь, по Майнкрафту запишем. Я надеюсь, меня видно, блядь, вообще. Ну и вот. Что еще сказать? Что у меня в последнее время в жизни происходит? Да нихуя у меня не происходит. Просто эти психические проблемы, блядь. Антидепрессанты не помогают нихуя. Короче, ёбнутый период жизни, но мне похуй. Да. Ой, сегодня что, блядь? Что еще в баньку недавно сходил. Вот сейчас в будущем, наверное, буду смотреть, когда я уже схожу, блядь, к врачу и пойму, что у меня с легкими. Сейчас я не ебу, что у меня с легкими. Фу, мне прям надо вот так, и у меня тем более они чуть болеть будут. Чувствую, будто у меня какая-то... Чувствую, у меня будто бронхит какой-то, или же... Я не знаю, короче. Но у меня чуть... Я не могу полной грудью вдыхать, у меня чуть болят они. И ну, вообще тут надо чуть-чуть дышать. Ну, просто когда я ходил... Ладно, плевать. Ну, пока ждем. Пока ждем. Я, наверное, сейчас шорт какой-нибудь запишу, потому что мне просто скучно сидеть такую хуйню записывать и нихуя не говорить. Ну, в смысле... Бля, ладно, неважно. Сейчас я запишу какой-нибудь шорт, просто какое-то говнище, блядь, потому что там, не знаю, я же записываю, просто как я там лежу, блядь, и какую-то картинку, блядь, на заказ с Яндекс.Маркета ставлю. Сейчас давайте покажу костерчик, если что, потом отправлю фоточку в записи. Все, давайте, пидоры, сосите мой член, пожалуйста. Кстати, давайте урок по... Блядь, ладно, все, мне впадло. Все, давайте, всем спасибо за просмотр. Сколько там видео, блядь? Ну, на 5 минут, заебись. Короче, всем спасибо за просмотр, всем спасибо. Че, блядь? Всем спасибо. Будь холодно, всем спасибо
Блять, всем спасибо, ёб твою мать, всем спасибо, всем спасибо. Все, иди нахуй, педрилы ебаные. И я не буду ничего говорить, потому что это видео нахуй могут забанить. Мне уже вот пару видосиков забанили, допустим, когда мы на качели, блять, крутились и 3 минуты записывали, как мы просто на качели хуячились. Я там в описании написал одну фразу. И мне за, как это называется, не за оскорбление, а за угрозы нахуй забанили. Все, давайте, если что, я, если что-то рассказывал, то это все в GTA 5 RP я рассказывал в игре. Недавно в офигенную игру как раз сыграл, я все это время рассказывал про нее, если что. Я вот офигенно в нее поиграл, и все вот эти события, которые я вам рассказал, на самом деле из той игры. Все, всем спасибо, и пидор, пидорас, гей, уёбок. Я бы хэштеги наши перечислял, ладно, все, давайте. И, блядь, под конец давайте просто 10 секунд посмотрите на ебаный костерчик, потому что он охуенно так горит, блядь. Мне помешать там чуть-чуть, но похуй. Все, давайте, 2, 1, пошли нахуй.